Возможно ли провести выборы в Мариуполе сейчас местные? А, знаете, по дороге сюда мы получили информацию, что есть законопроект, а, проект о том, чтобы в Донецко-Луганской области не проводили выборы. Ну, как это звучали города Мариуполь и Красноармейск. Я думаю, это зрада патриотических демократических сил Мариуполя и, и Одни из самых сильных и, знаете, патриотически настроенных а, жителей Донбасса, это Красноармейск, это Краматор, Славянск, Мариуполь. Я не знаю причину, почему здесь не следует законопроект, хотя я сегодня переговорил со многими депутатами, которые выходили сюда. Они все готовы поддержать то, что в Мариуполе, и Красноармейске выборы должны проходить. Я хочу большой передать привет господину Луценко, я его назвал господин, когда мы ездили по Лукьянское СИЗО и фактически там отставили того, чтобы его выпустили из тюрьмы. Тогда было страшно. Это был 10, 11, 12 год. Мы тогда ездили, когда у нас в Мариуполе молодой человек, который сказал, что он взорвет себя окружающих, пока не будет Луценко, получил за это срок и отсидел. Мне Луценко стало страшно. А не страшнее было, когда президентские выборы, когда в Мариуполе стоял господин Чечен, и дыра была, и мы выборы проводили. А не страшно было парламентские выборы. В ноябре, в октябре последнее, когда под Мариуполем э, шли ожесточенные бои, и гол стоял. А сегодня кажется, страшно, потому что, ребята, наберите смелости, наберите этот позорный законопроект, я не партия регионов, я говорю о а демократических сил, И разрешите нам проявлять свои конституционные права в Мариуполе, в Донецкой области, на их территории. Мы готовы побеждать, мы готовы идти на выборы и привести демократические силы в большинство, во всех городских советах и райсоветах.